Вот, опять у меня здесь срывается немножко, но я все-таки продолжу, потому что вошла я сейчас в этот вкус поговорить. И если есть что-то, что я не договорила, а мне нужно договорить, значит, это так нужно. Хоть как бы меня здесь, а сейчас или свои же действия, нечаянные или каким-то образом у меня даже телефон иногда отключается. Ну, бывает такое, да, что техника для того, чтобы каким-то образом кому-то интересно, как мы живем, что мы делаем, чем мы занимаемся, да, и камеры или микрофоны не за просто так все придумано. Это тоже вот мне даже говорить не разрешают, но я все-таки скажу, да, что очень много вещей, придуманные кем-то, которые мы также по своей воле, по своему желанию приобретаем, не с тем намерением, да, чтобы выдавать свое что-то за просто так, а для того, чтобы с кем-либо общаться или что-то для себя нужное узнавать, да, потому что большинство сейчас все в сети. И я хотела бы сказать, что тот, кто подслушивает или подключается или ворует какую-либо информацию, это очень наказуемо самим собой, так что никому не рекомендую, потому что влазить в чужое запрещено, и воровать так тем более, да, или пользоваться какой-то нужной информацией, которая принадлежит по сути, вот как мне, да, есть моменты, где, ну, она не нужна или не обязана быть раскрыта для кого-то, потому что это мое собственное, и у каждого такое есть право свое собственное проживать или же с чем-то нужным, желаемым делиться с другими. Так вот, теперь я немного сбилась с того, что я вперед говорила, но это да, бывают такие моменты. Бывают они из того, что когда что-то срывается, что ты потом, ну, просто перебиваешься о том, что хотел сказать или выразить. Но я как бы вам о том, что здесь начинает темнеть. У нас уже почти вечерок. Вот так мы сделаем. Да, что касаемо или что связанное с магией, да, если кто-то что-то как-то слышит, большинство знают, что каким-то образом магия это что-то плохое, но есть и очень хорошая даже магия, и поэтому самый первый свой как бы праздник, да, на который я приглашала и родню, и друзей, которые после приглашения каким-то образом начали пропадать, закрываться и вовсе уходить со связи. Магия, она бывает разной, и как я назвала свой праздник магии Fire Abend, да, это, ну, если перевести на русский, это магический праздник, как бы свободный праздник после работы, как у нас в Германии говорят, Feierabend, это после работы, как бы отдых, да.
магический в том смысле, что придя на праздник, да, как я тоже выражала, вы приходите для себя, чтобы, во-первых, отдохнуть, развеяться, расслабиться, потому что большинство из нас куда-то ходят, да, чтобы уйти как бы от повседневного, что с нами происходит, что мы проживаем. Кто-то потанцевать, кто-то куда-то в театр или на концерт, или там, я не знаю, в ресторан. Ну, всякое разное бывает, да. Здесь же получается, как я и сейчас провожу и делаю, да, даже с нашими так называемыми 2022 года такими яркими, громкими звездами, да, музыкальными звездами, которые, ну, по сути, были так немножко громко на весь мир услышаны, и поэтому я решила для себя по желанию и также для гостей по определенной музыке, да, пригласить и, соответственно, вместе провести такие совместные вечера в стиле голубого огонька, если даже кто-то знает, да, где также имеется возможность и вкусно покушать, и пообщаться, и выпить, и получить для себя же, да, такую, как сказать, нужную, ценную информацию, которую, по сути, мы ежедневно, каждый из нас в каком-то стиле, в каком-то образе все-таки ищем для себя. И я не думаю, что есть человек, хоть один на нашей земле, который ни одного дня или, как лучше сказать, хоть один день прожил бы без того, чтобы он что-то для себя не искал, не требовалось или не желал. Поэтому это таким образом один такой праздник, где каждый из нас в каком-то для себя стиле перезагружается, отдыхает, расслабляется. И для этого именно, да, что обозначение магическое, потому что то, что я добавляю в свои праздники, помимо информации, провожу некую программку, да, где, ну, как бы, да, в стиле Comedy Club или еще как бы, да, ну, просто существует настоящая такая живая и эффективная перезагрузка для каждого. И я как год назад добавляла, так я и сейчас скажу, что даже приехав издалека на такой один праздник вечер, да, и потратив на это, можно сказать, целые сутки или даже до 2 суток, да, там потом как бы еще маленький отдых после праздника или дорога или что-либо еще. Ну, в общем, как я обозначала и год назад, 48 часов. За 48 часов может человек приобрести совсем новую, яркую, желаемую жизнь вместе со мной. Потому что, да, скажу, через многое прошла, многое узнала и многому научилась, что хотела бы также передать другому, так говорить, да, и подарить возможность на все, что было, например, уже в некоторых видео, что касается и приглашений или представления компании и проекта мира. Это все создано для того, чтобы, да, каждый имел право и даже во всех своих возможных ресурсах поучаствовать.
Да, большинство из нас, кто являются миллионерами, миллиардерами или выше, да, такие особо почему-то не желают поддержать или помочь кого-либо, кто ниже, да, а наоборот, как бы еще больше, даже если любой из наших миллионеров, миллиардеров или кого-либо взять, да, там выше, да, некоторую информацию, которую они умеют, они передают, но эта передача, она очень, очень, так сказать, дорогая и очень тяжело доступная. Не всех это возможно, как бы все это хотели, но и да, есть даже такие предложенные моменты, как я тоже в представлении описала, да, некие проекты или предложения по инвестиции, где ты быстро можешь что для себя, для жизни заработать, там получить, да, там связано с неправильными моментами, которые предлагаются, и таким образом, как бы, да, большинство из нас становятся соучастниками чего-то ненужного в жизни, да, и где-то выражается, что бесплатный сыр только в мышеловке, а где-то выражается, что именно вот такие платные сыры, да, которые предложены от наших самых там богатых или развитых людей, что это не только мышеловка, может быть, это еще может быть даже хуже, что, к сожалению, на нашем свете или на нашей земле по сей день еще происходит. Но как я выпустила вчера видео тоже и по сути уже до Нового года сообщила, да, что войне нужно быть закончена. Война должна быть прекращена, потому что доказывать друг другу что-то мы не должны, воровать у друг друга тем более. И вместо этого всего, да, или даже если, смотрите, я вам приведу пример, если я что-то создала и у меня как бы я не могу это продать или не могу это распродать, да, чтобы заработать себе на жизнь, я это оставляю пока в сторонку, значит, не время сейчас для этого, или это что-то неправильное, да, это что-то ненужное, значит, я на этом просто проиграла. И здесь не стоит все-таки это каким-то образом пихать за какие-то там, я не знаю, бешеные бабки, да, это просто, как бы сказать, один такой живой маленький урок для себя самого, кто это создал, кто это произвел и как бы, да, не может продать или это не интересует, или даже неправильное. Поэтому существует в мире, что особенно связано, да, с войной. У меня даже тоже есть дома такое. Я как-то приобрела в Чехии. В Чехии это разрешается. В Германии это так себе разрешается иметь. Но это есть такой флакончик, откуда брызгается такой спрей, да,
для защиты от кого-либо. И этот спрей имеет там всякую разную гадость, помимо перца, да, которые под названием того, что за что, получается, у нас сейчас, к сожалению, идет война. Да, вот даже газовый такой флакончик под названием НАТО. И это мне говорить свойственно о многом, что мне даже этот флакончик не нужен. Когда-то я, да, по всем происходящим моментам, проживающие в жизни и слышав, видев это на других людях, ну, как бы приобрела. На сегодняшний день это спустя года, во-первых, негодная, потому что тоже имеется срок годности, ну и в другом смысле, что мне это вовсе и даже и не нужно, потому что я не собираюсь каким-либо говном брызгать кому-то в глаза. Если мне суждено получить по шапке, так говорится, значит, я это заслужила. А если мне не суждено, и я наоборот вижу и чувствую, да, что кто-то все-таки пытается как бы, да, свое же добро, которое предложено от меня, или, да, для всего мира что-то красивое, что-то нужное произвести, да, и это каким-либо образом кто-то старается перекрыть, закрыть, но извините. Значит, передумайте вы просто свои планы, свои действия, свое могу, или подучитесь где-нибудь, или что я тоже, собственно, предлагаю. Да, я не учитель, когда-то я в детстве играла учителем, но я не тот учитель, чтобы прям там в школе, в классе, хотя мои дети просили, чтобы я была учительницей, но до учительницы мне еще лет 20 нужно потратить, чтобы меня пустили работать учительницей, да. И, к сожалению, то, что зарабатывают учителя, я уже не раз и по соседству даже жила с учителями. Ну, помимо школы, помимо того, что дома еще учителю надо создавать для своего класса, для учеников, еще имеется несколько других работ, чтобы хватало тебе на жизнь. Поэтому для того, чтобы еле-еле выжить, прожить, мне не свойственно идти учиться еще 20 лет на учителя, но я имею свойство быть таким же учителем, как и другие люди были, есть и будут для меня тоже учителем. Это так называемая передача нужной информации, для тебя интересной, для тебя нужной, для тебя как бы реалистичной. Да. Реалистичной, блин, честно, иногда такие слова хрен выговоришь, хрен скажешь. Вот. Да, 5-я серия у меня, походу, из 3 частей, и эта 5-я серия будет называться возможно живая реальность, да, так же как я выставила революция 23-го года, которые я желаю для себя, честно выражу, чтобы максимальное количество людей присоединились к предложенному. Это, как сказать, не имею только для себя, это я делаю больше для вас всех, кто к этому присоединяется, потому что любой, кто присоединяется, уже по сути, да,
там и миллионер, и миллиардер, и все, что в жизни нужно, как бы имеет. Главное, что первый шаг, он должен быть сделан хотя бы для, или не для, а на то, чтобы поставить запрос, приобрести билет на праздник или же просто инвестировать в себя самого. Я это много раз повторяла, много раз объясняла, но я напрасно иногда тратила время каждому по отдельному все объяснять и каким-то образом даже доказывать, да, картины рисовать, чтобы только дойти до человека, да, чтобы он понял и для себя это принял. Но хочу сказать всем тем людям, к которым я обращалась, предлагала что-либо, да, я не выдаю сразу на руки, там, на тебе миллион, и ты сейчас, завтра или сегодня или завтра ты миллионер, да, потому что мне тоже на руки просто так, как бы сильно я не просила, никто мне этого миллиона не выдал, мне ко всему приходилось идти самой по шагам. Поэтому мне даже и забирать не хочется ни у кого этот миллион, или там как большинство желают. Кто хочет стать миллионером, да, такая программа у нас была. Ну, здесь я могу сказать или предложить, да, задать вопрос, кто хочет стать миллиардером, вам сюда. Вот, первый миллиардер ко мне пришел. Ой, блин. Вот честно скажу, да, я очень хотела бы поделиться. И ну вот как он смотрит на меня, говорит, что, дура, что ли, вообще? А как ты со мной будешь делиться? Это просто нельзя. Ну, у нас вторая кошечка вроде бы тоже успешно погуляла, и я думаю, что там уже на самом деле мне придется делиться, потому что, ну, где-то есть еще тоже, да, о чем я не договорила вперед. Это вчера видела репост насчет зверей, которые идут на отстрел. Я это выставила репост тоже в своем инстаграм-канале с подписью: «Ну не суки ли же мы люди, когда мы сначала принимаем, разводим, а потом бросаем». Или даже как каких-то типа роботов, да, как мне объяснили, на каком месте находились животные, собаки, кошки. Это какая-то организация, какая-то компания для охраны имела собак, а теперь побросали этих собак, и животные идут на отстрел. Ну, мне, честно, мне слов нету, потому что я, например, несколько дней назад я ходила в приют животных, и там находится одна собака, которую уже много раз пробовали кто-то домой забрать из приюта, но она никак не могла, как бы, да, находиться в новом дому. И когда мы туда пошли с детьми, мы решили эту собаку себе забрать. Ну, конечно, через скоро какое-то время, как у нас будет место тоже для самой собаки, но мы хотели всего лишь познакомиться уже наперед с собакой, да, посещать ее, навещать.
И нам просто отказали взять эту собаку. Ну, или вообще посмотреть, зайти на нее. Потому что я была с детьми, и мне сказали, что эта собака не пойдет туда, где дети. Вот. Дорогие мои люди, дорогие мои, так сказать, сожильцы на этой земле, ну, если где-то как-то собака не захотела, где были дети или где были еще кто-либо, да, это значит просто было неправильное обращение, что от взрослого, что от ребенка. Но существует же на земле и даже, как бы сказать, да, такое энергетическое поле, оно называется чувство. Вот ты чувствуешь, что это твое, что оно с тобой будет, что оно с тобой может, да, вот. И как бы это, по сути, ничья уже давным-давно собака, годами сидит в этом приюте, и тебе здесь говорят: мы больше разбираемся в животных, и поэтому мы даже не покажем ее, потому что у вас есть дети, а там, где есть дети, она туда не пойдет. Но знаете, что это именно есть то, да, ублюдство, я так скажу, издевательство над животными, когда животному хотят помочь, животного хотят приютить и знают, что оно будет даже с детьми рада жить, да, в новом дому. И тебе говорят, что, ну, как бы кто-то разбирается больше в животных. Так вот, в этом репосте я увидела то же самое, да, это те люди, которые попользовались, говорили, что они разбираются в животном, и теперь эти животные идут просто на отстрел. А, извините за выражение, ко всем тем, кто так издевается и бросает животных, а вы сами не животные? Вы сами не хуже звери, чем эти животные, которым вы делаете больно? Да, у меня был такой момент в жизни, когда я была ребенком, и связи с переездом из одной страны в другую страну, да, что я как ребенок не имела даже права что-то сказать, да, вот во-первых, я не хотела уезжать с той страны, где мы жили, и во-вторых, я не хотела бросать своих всех животных, которые у меня там были, это и кошки, и собаки были, и все. Но, к сожалению, существуют такие взрослые правила, да, где уже по сути не существует ни добра, ни сердца, ни любви во взрослых, да, которые считают себя там, я не знаю, чуть ли не богами некоторые взрослые, но зато зверей оставим своих, которых приручали на произвол судьбы. Вот представляете, с детства до взрослого, сколько могут дней и лет пролететь, да, и это все тебя преследовать. Я хотела бы сказать, что даже мой ребенок, да, насколько желает себе даже не одну собачку, ну, потому возможность, что у нас сейчас нету места это принять, да, если дополнительное даже какое-то бы место было, мы бы с удовольствием приняли. Так вот, мой ребенок не желает купить, она желает уже просто найти собаку, которую кто-то выбросил, да. А у нас очень много, получается, есть таких сволочей, которые
которым все равно на того, кого приручаем. Даже между собой люди. Это тоже очень есть неправильно на этом белом свете между нами, да. Что если мы кого-то приручаем, влюбляем, что-то там, я не знаю, создаем какие-то отношения или даже семьи, то нужно соответственно обращаться хотя бы так же, как с самим собой. Потому что иногда и у большинства из нас людей переигрывает просто свое такое личное эго, да, и он просто теряется и начинает рушить или делать пакости или еще что-то. Но если в отношениях это между людьми или даже с животными, которых приручаешь, принимаешь, если ты не можешь, то тогда позаботься о том, что это животное или даже твой человек, он не останется просто где-то один на улице, в холоде или еще как-либо, да. Если ты каким-то образом когда-то сумел принять, значит, ты можешь каким-то образом помочь, поддержать, что-то новое организовать. Поэтому будьте в первую очередь людьми, и я очень надеюсь, да, повторюсь, что мне очень хочется найти мастера для какой-нибудь необычной или даже загаданной прически. Если кто хотел бы приняться, с удовольствием приеду даже в другую страну для красивой прически. Ну или кто что посоветует, буду очень рада. У меня волосы, сразу скажу, очень непослушные и очень такие, можно сказать, практически уже тоже испорченные покраской всей. Вот, я больше думала на то, чтобы их совсем убрать и дать новым вырасти, ну и как бы не могу я на это решиться, чтобы совсем убрать. Если кто есть желающий или знает, что можно здесь сотворить, буду рада. И да, пожалуйста, если кто меня слышит и имеет возможность, да, хотя бы одного какого-нибудь животного принять к себе домой. Или даже пусть это будет не дом, не прям в квартиру, а ну какое-нибудь такое закрытое место, где не на улице и где не голодно. Прошу, поддерживайте. Поддерживаете это тоже с душою, потому что животные есть те, которые нам тоже очень помогают и очень многое на себя за нас принимают. Поэтому не будем зверями, будем людьми. Как и родились быть людьми, так и должны оставаться быть людьми. Вот она моя кисочка. Идем ко мне. Кисюнь. Вот она моя кисочка, которая, возможно, даже не хотела оставаться в живых, но я не могла этого как сказать, там, где я уже видела и точно уверена была, что никаких шансов, и там уже давно нету как бы возможности даже попробовать что-то сделать.
Вот там уже ничего, к сожалению, не сделаешь, а там, где я почувствовала, что нужно любым способом откачать и привести в себя, я добилась того, что вообще-то, по сути, тоже как бы не совсем ожидала, но чувствовала, что нужно было это сделать. Поэтому имейте хотя бы маленькое, но сердечко в себе всегда. И примите, пожалуйста, кто может, к себе животного, которому очень холодно и голодно, которые над которыми не очень красиво поиздевались даже есть. Да. Я честно, честно скажу, я не могу такое видеть. И там, где я имею возможность, я выполняю все, что могу. И также принимаю к себе. И даже тогда, когда мне не дают даже, да, я все-таки это другим способом добьюсь. И помимо той собаки, которая чувствую, что ждет нашего дома, ждет своего местечка в нашей семье, и также помимо этой собачки, что из приюта, еще и много кого другого примем. Поэтому будьте, пожалуйста, тоже с маленьким, но добрым сердечком, все же человек. И да будет все у вас, что вы желаете и хотите. Почаще будьте тоже самим собой, естественным и так называемым настоящим произведении, в настоящем лице. Я вас всех крепко обнимаю и очень рада встретить всех, кто будет на наших праздниках и кто хочет просто перезагрузиться от души и, ну, так сказать, прожить один такой магический денек, которым, как можно сказать, как в сказке побываете, и после уже будете смотреть на все иначе, так же, когда я либо когда-то начала смотреть на все иначе. И да, получаю многих таких даже неприятных выражений иногда в свою сторону, но зато я ничему не жалуюсь, ничему, как бы сказать, да, у меня нет ничего, чтобы мне было завидно, обидно или еще что-то, потому что узнавая любой путь, как человек к чему-либо пришел, это бывают очень длинные пути жизни, где даже одной жизни не хватает. Так что не теряйте возможность. Ваша жизнь зависит от каждого, кто как кому что-либо или чему-либо в этой жизни желал, не желал. 2023 год, он по-любому радостный и счастливый для всех. Кто не продолжает чего-либо плохого производить или делать, действовать, и даже очень в лучшую сторону для тех, кто становится на путь исправлений. Всем этого желаю, потому что в каждом из нас мы все не
не ангелы, да, так сказать. И в то же время мы все имеем право всегда и каждый день на поступить иначе, быть иначе для себя самого уже. Такой маленький секретик. То, что мы отдаем, то мы и получаем. То, что мы желаем, то мы и получаем. То, что мы отправляем, то мы и получаем. Всех целую, обнимаю. И до новых встреч в новой серии «Вечер перемен». Всем пока-пока. И будьте бдительны.